Ребят, расскажите, как называется ваша команда? Первая политическая сборная. А почему такое название необычное? Потому что мы сначала шутили всегда про политику, ну и сейчас тоже. Сейчас тоже? Да. А у вас есть любимые какие-то шутки? Да, так, я не очень. Мы только первый год пока в КВН. Мы только первый год в КВН начинаем. Ну как вы себя чувствуете первый год? Нравится. Нравится, отлично. Хорошо, так.